Представляю вашему вниманию квартиру в жилом комплексе «Времена года» на 5-м этаже, дом с лифтом, евро-двушка. Это санузел у нас, полностью плитка, душевая, зеркало, тумба. Прихожая зона. Дальше мы проходим в комнату. Здесь у нас зона кухни. Гостиная. Квартира небольшая, но уютная и интересная планировка. Есть лоджия просторная. Здесь спальня для родителей. Здесь детская комната. Начнем с детской. Квартира общей площадью вместе с лоджией 37,3 квадратных метра. И здесь спальня для родителей.